Доброго времени суток! Сейчас мы разберем пошаговый сбор новогоднего камина. Для этого нам понадобится 2 фанеры 2 на 120, немного терпения и чуточку свободного времени. Приятного просмотра! Размер камина в конце видео. Удачи! После того, как вырезали все детали, необходимо обработать края будущего камина от заусенец.
Итак, камин на финальной стадии, будем приступать к декору. Декорировал я камин обоями, ширина которых идеально подошла к размерам данной поделки. Крышку камина я покрыл серой краской и предварительно установил плинтус по периметру камина. Итак, сборка камина подошла к концу. Было хлопотно, но я думаю, у меня получилось. Ну и посмотрим результат. Всем спасибо и до новых встреч!